с даром и батькинщиной, чтобы отмечать 25-летие создания народного руха на всеукраинском уровне. Я считаю это очень правильно, это одна из самых старых демократических проукраинских партий, их патриотов Украины, которые объединились для боролись за а, свободу, независимость э, украинского народа и в целом Украины, и культуру украинскую в а, люди, потому что мы знаем, насколько было все очень сложно в 89-м году, я когда был школьником, и помню э, когда высказывались о э, народном руке, мои родители, они были учителя, они говорили, что вот этот люди герои которые сегодня выходят не боятся отстаивать э, интересы украинского народа это было очень приятно честно помню потому что ну, у меня мама историком была и она всегда интересовалась данными направлениями. вот поэтому вам большое спасибо мы знаете вместе с вами одна команда и Юрий Владимирович э, э, который был народным депутатом, сегодня является общественником, человеком, который э, стоит э, вместе с нами на митингах, стоит э, в общественных тех начинаниях, э, уже администрации областного э, областной администрации областного совета. Я очень благодарен ему, благодарен вам э, за то, что вы сделали для Украины. Подчеркиваю, для независимой, свободной Украины. Но ну, это и большие достижения и действительно очень сложная э, была как работа, так и в принципе позиция, которую, которую вы занимали долгие годы. Э, я нашел фамилию вот э, здесь прочитал вот фамилию, э, как-то Валерий Александрович россиянин, 22, 22 э, роки, член КПРС, офицер, высший инженер э, мистер Первомай. И вы знаете, э, когда я прочитал, я сразу начал вспоминать Валерия. У нас с ним прекрасные отношения. Вот, и мы с ним познакомились в 2012 году, когда была компания э, Верховную Раду. Мы были в оппозиции. Юрий Владимирович был э, Зам руководителя областного штаба, э, выбор областного штаба, принимал активное участие э, в компании, на то, сколько она была сложная, потому что в большей степени мы всегда были в оппозиции, к э, власти, потому что особенно в наших регионах было восторг, вы знаете, кто правил долгие годы и кто э, пытался навязывать нам про. Э, не демократическую, а про авторитарную э, систему управления, про российскую, вот это партия регионов, коммунистическая партия, э, я ее даже не хочу называть Украиной, а наверное э, Российской Федерации. Вот, поэтому э, когда я увидел эту фамилию, и вспомнил двенадцатый год э, ОВК 132, этот человек не покинул ОВК э, на протяжении пяти суток. Он не кушал, он э, находился все время в здании вместе с нами для того, чтобы отстоять и защитить, защитить э, голоса избирателей. Поэтому э, весь список очень достойных людей. Э, я преклоняюсь за то, что вы сделали в свое время, и лидер э, непосредственно э, движение это Черновом, которого также необходимо читить. Я думаю, что мы на этой неделе обязательно проведем митинг возле монумента. Э -э -э вот, и также в других районах и городах нашей области э -э есть программа, по которой мы неформально отработаем. Я связался со всеми словами РГА Тарас Дмитриевич Отрабатывают плавами районных советов для того, чтобы мы действительно эта дата и эти дни прошли торжественно, торжественно и памятно для нашего населения, жителей города и области. Вот. Еще раз большое спасибо. Я искренне э, рад, что мы сегодня с вами встретились. Вот. Э, сейчас пообсуждаем историю, потому что то, что ну, я прочитал, действительно это очень э, интересно, это периодически э, э, это заслуживает большого-большого уважения перед э, громадой нашего. Спасибо большое. Вадим Іванович, може зараз буде заречно оголосити подяку тим делегатам з першого звірня, які від Миколаївської області брали участь у цих історичних подіях. Є вже подяки, є квіти для цих людей. Більшість з них присутні сьогодні. Якщо можливо, хвилинка, давайте, мабуть, ваші привітаємо цих людей. Хочу ознайомити присутність з. Що згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації за півну праці, професіоналізм, вагонула собі спонесок у розвиток зміцнення демократичної, соціальної правової України та з нагоди 25-ї річниці створення громадсько політичної організації народний рух України за перебудову, подяка голови Миколаївської обласної державної адміністрації оголошена всім делегатам першого з'їду народного руху України від Миколаївської області. Зараз ми них присутні, просимо отримати цю подяку Гаврилишину, оголошується подяка Гаврилишину Ігорю Богдановичу. Давайте привітаємо міського колег Окрестками Грасевичу і Ігорю Станіславовичу. Іпер Самарі Васильівна. Іпер Самарі Васильівна.